знаю, що це житомирська обласна федерація футболу, бо я ще є з головою Житомирської обласної федерації футболу, яка у відповідності до закону про фізичну культуру і спорт співпрацює тільки з головним управлінням сім'ї молоді і спорт, адже у відповідності до цього закону повноваження любій... Громадські організації не додає місцевий орган самоврядування, у нас заключений договір про співпрацю. Працюємо у відповідності до чином законодавства. А, ну і відповідно. ваше запитання питання за педофілію. Як ви могли допустити договірів через Росії. Два года снимаю. Я же не с вами снимаю. Гражданин Швейцарии получился от 11,5 лет. Почему вы там не сидите? Еще раз Если вы лет... хотите мэра на суд подать, то давайте еще меня. Я вам конкретно вопрос этот человек задал, вы не отвечаете. Я же еще... А теперь еще вам один Я же... вопрос. Васильевца Житомира контрольно резервного проверения об... обнаружила хищение моющих средств в особо крупных размерах. Следователь У.Б. Гуманюк, Олег Анатольевич, занимался расследованием этого дела и передал все материалы в прокуратуру Житомирской области. Было возбуждено уголовное дело. Прокомментируйте, в какой стадии находится расследование. Это дело закрыли вы. И еще, вас обвинила бывший парикмахер, вот вы здесь присутствуете, да? Таня, да, вы ее знаете. Парикмахер гостиницы Житомир. В том, что вы пытались списать на нее ее коллег без их ведома моющие средства на сумму 146 тысяч гривен. Кто фактически виноват в данном хищении? Вы или ваши сотрудники? Да и четвертый вопрос. Четвертый вопрос. Сразу думайте, как надо отвечать здесь. Дело в том, что э, я вам сейчас еще в двух словах. В чем дело? Будете писать. Э, о страшных вещах нужно. Это вопрос, вы сейчас будут отвечать. Смотрите, вы ездили вот и в командировку. Что мы сейчас видим? Мы видим человека, который огромным наслаждением здесь, без контракта, рассказывает нам здесь всем, какой он хороший и пушистый. Ни при мэре Буровкове не было подписано контракт, ни при мэре Вере Шелученко не было подписано контракт, и третий не было подписано контракт при уважаемом Владимире Михайловиче Не Миша он, Владимир Михайлович, ваш шеф. И еще, учитывая это, нужно все-таки дать ответ вам. Почему вы тут собрали людей, не имея на то никакого права юридического, физического? Я знаю о том, что вы окружили себя адвокатской конторой и привыкли судиться. На сегодняшний день вы тут заявляете, кто я, Шутомирская областная федерация футбола. Я вам всем тут официально заявляю. Буквально 9, 19 числа прошел суд, наконец-то, вот областное телевидение здесь, где четко, ясно и понятно решение суда вступило в силу, что Аполлощук не является главой Житомирской областной федерации футбола. Он никто, он самозванец. Второе. На сегодняшний день обязательно нужно житомирянам обратить внимание. Он должен сейчас ответить, почему два года в 331 номере, да, вы задали вопрос, была педофилия и почему наши дети страдали, и почему вы до сих пор не на скаме подсудимых. Вот это всех интересует. Как так получилось? Вы же, это вверенная вам гостиница. Два года педофилия, номер 331. Отвечайте, почему так произошло. Отвечайте, почему? Кру. Давайте пускать Расследование, дело закрыто <связано> или нет. Вот давайте, отвечайте. А то вы тут рассказываете, тут нам вода какие-то, какие-то... Вы отвечаете на то, какого вы. И вообще непонятно, что. Хороший вопрос мэр вам задал. Тысячу долларов на, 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 на поездку куда вы сказали? Вы ездите в налоговую. Три метра можно ногами пройти. Три метра. Он списывает тысячу долларов ежемесячно на это. Что вы тут списываете? Пять миллионов у вас прибыль. Пять. К концу года ноль. Сколько бабушек и дедушек остались без денег? Сколько? Благодаря вам. И вы не улыбайтесь. Ездили в Америку. Немедленно вернуть все деньги. Это немедленно. 300 тысяч в Америку он потратил. Наездник, он мэру показывает. Чего, кто тебе разрешил и кто вам разрешил ехать туда? Какой мэр дал добро? В Житомире нехватка денег. Огромное количество детей, бабушек, они не хватает. Афганцы без денег. А вы тут улыбаетесь. 4 машины. Конкретно Таня сказала, четыре машины только за один год купил. Это директор на скромную зарплату. Десять лет без, конкретно, без право занимать должность. И за 10 лет все деньги нужно назад вернуть. И нужно хлопнуть двери действительно нашему мэру. И спасибо здесь публично, официально объявляю большая благодарность от общественной организации спортивных клуб регион, от Житомирской областной федерации, от детей войны, от всех за то, что наши депутаты приняли кардинальное решение. мафии нужно дать боль. Вот и далее.